Доброго дня, наші любі підписники та глядачі. Ми раді вас вітати на нашій сторінці. Як важливо потрапити з першого разу до дійсно професійних та надійних рук лікарів? Але якщо навіть вам зробили неякісне та непрофесійне лікування або ту чи іншу процедуру, не переймайтесь. У вас завжди є така клініка саната, яка береться за будь-яку складну ситуацію, та у нас виходить це дуже успішно вже протягом 12 років. Так, наша пацієнтка у свої 22 роки вже мала негативний досвід встановлення вінірів в іншому місті. Через деякий час вона почала відчувати біль під встановленими вінірами. У пацієнтки від самого початку був відсутній один зуб. Клініці їй запропонували замість якісної ортодонтії обточити свої зуби та встановити на них вініри. Звісно, через півтора року вона почала відчувати негативні наслідки від такого рішення. Звернулася пацієнтка в клініку Саната задля того, аби в першу чергу забрати больові відчуття, здійснити лікування. Але впродовж усіх візитів вона вирішила повністю встановити нові вініри від клініки Саната. На щастя, Владлена звернулася з цією проблемою за адресою та потрапила в справжні руки професіоналів до наших лікарів, і вони зробили справжнє диво для нашої пацієнтки. Тож давайте послухаємо цю особливу історію шляху до посмішки своєї мрії. Доброго дня! Здравствуйте! А скажіть, будь ласка, з яких обставин ваш вибір припав саме на нашу клініку? Это единственная клиника, которая меня приняла сразу в этот же день, как только у меня случился инцидент. Вы первые ответили, с самого утра я сюда приехала, и мне помогли разрешить мою проблему. Угу. Насколько нам известно, вы сначала звернулися до нас, потому что вас турбовал боль под венерами. А в жительке в процессе визита вы решили заменить венеры на новые. Расскажите про свои скарги, что же вас турбовало? У меня была ситуация достаточно курьезная. У меня неправильно были установлены мои первые виниры, спротезированы. И установка в чем состояла неправильность, потому что мне не довылечили зубы, неправильно их препарировали. и так вышло, что у меня воспалились некоторые из зубов под не только под винирами, а еще и те, на которые пошла нагрузка угу. впоследствии. То есть там где у меня стояли раньше пломбы, их не заменили и повоспалялась вся правая сторона. Я сюда пришла, я говорю у меня просто болит, я не знаю, что у меня болит, какой из этих зубов. Собирались врачи, смотрели, говорили ну давайте типа по порядку. Вот так вот. Я зрозуміла, дякую. А чашка до вы еще одразу вы не свернулись до клиники Саната? Ну, знаете это такой вопрос. Я наверное не жалею потому что если бы я сразу к вам обратилась, я, во-первых, очень долго шла к тому, чтобы, в принципе, сделать виниры. Потом, после неудачной установки, мне вообще оказалось, что мне противопоказано ставить виниры. И сам вот этот момент, то, что мне нужно поставить весь рот коронок вместо этих виниров, и то, что это единственный вообще вариант, который может быть, был достаточно психологически трудным. Потому что это это не маленькая сумма, и uh, в 23 года, когда у тебя весь род коронок, и ты думаешь, блин, ну как, как это, неужели нет другого решения, а вот, вот так вот. Поэтому, скорее всего, все так, как должно было быть. Я Тому... не жалею, что так вышло, uh, да, возможно, если бы я сразу к вам пришла, я бы вообще не устанавливала ни виниры, ни коронки. Зрозумила. Чи важко далося вам це рішення переробити не так давно встановлені виниры? Чи були у вас якісь переживання, страхи? Конечно, конечно. Я год ходила к Любомиру Ростиславичу и переклеивала по одному виниру в надежде, что это последний, который отпадет, и что все дальше будет нормально. Но появился очень большой психологический страх. Я там часто езжу за границу, и когда ты уезжаешь и тебе уже снится, что у тебя отпадают зубы, и ты mm -hmm. в другой стране ты не понимаешь, как и что с ними делать, это скорее ну, вот, сыграло самую большую роль. Потому что. Я и сейчас отвыкаю от того, чтобы не бояться, что у меня отпадут зубы. Это на самом деле вообще не шутка. Ну так, я понимаю, что когда ты идешь за кордон, там нема такого кого вот. по одному звонку, так как вы можете приехать до нас. Но я думаю, что все будет хорошо, и вам это не понадобится. Мой врач, которая устанавливала первые эти виниры, она говорила, что это нормально, если они отпадают, вы просто покупаете суперклей, суперклей и приклеиваете зубы. Ну, это Абсолютно це, це дико дуже звучить насправді. А розкажіть, будь ласка, як саме формувалася ваша довіра, чи так би мовити, конект з вашим лікарем Любомиром Ростиславовичем? Він одразу вселив вам впевненість? Долго дуже формувалася, тому що ізначально я приходила. к Елене Александровне, она вылечила мне все зубы. Я, когда устанавливали кафедраму, у меня отпадали эти виниры. Приходил Любовь Ростиславович, у них клеил, и потом, впоследствии, когда я уже приезжала, по одному зубу приклеивала, он каждый раз мне говорил то, что вот, Влада, надо менять, надо менять, надо менять, а я, ну, я же говорю психологически, очень трудно было принять то, что действительно они неправильно установлены. И я уже скептически относилась ко всем врачам. Я перед тем, как пойти к вам вообще на переделывание всех этих зубов, я сходила еще в другую клинику, посоветовалась. То есть для меня достаточно сложно это было. Но, наверное, Самую важную роль в доверии с Любомиром Ростиславовичем сыграла то, что он установил моему товарищу зубы, mm -hmm. и он был безумно доволен, и это максимально профессиональный подход, там от и до, я это все увидела, от начала до конца весь процесс лечения, и э, впоследствии, как носятся эти зубы, как они выглядят, и ну да, да. Вам было, на что посмотреться, да. и это, возможно, у вас и подштовхнуло уже остаточно. Это самое, да, это самый большой фактор был, потому что как э, никакая реклама не сыграет лучше, чем сарафанное радио. Вот угу. пока ты не увидишь в жизни это, как у твоего друга, товарища, коллеги, знакомого, ну по-другому я не знаю, как выбирать врачей в наше время. Их очень большое количество. Есть, правда, много-много специалистов, и как понять, какой из них действительно квалифицированный? Ну, ну, вот, вот только так. Угу. А какие еще манипуляции вам выконывали, кроме ортопедии? А, кроме того, что мне поменяли все зубы на коронке, мне удалили 4 зуба мудрости. А, у меня было терапевтическое лечение. Мне делали каналы в нескольких зубах. Потом мне подрезали десну, чтобы выровнять ряд улыбки. Несколько раз. И я ложилась под седацию. Угу. А, вам поднимали прикус коронками. Скажите, пожалуйста, как прошла адаптация у вас с темчасовыми конструкциями? А, само поднятие прикуса и вообще у меня немножко челюсть была вправо съехала. А, это вообще безболезненный процесс, буквально там не знаю каких-то полторы недели у тебя уже перестает болеть челюсть, ты, ну, она возвращается в свое естественное положение. Сложнее всего в этой всей истории – это временные конструкции, когда ты выбираешь форму. Mm -hmm. Ты выбираешь форму, ты притачиваешься, у тебя опускается десна, ее подрезают, она снова опускается. Вот эти вот постоянные перемены, то, чтобы одна сторона была похожа на другую. У меня ситуация не такая, что у меня были идеальные зубы, я сюда пришла просто поставить коронки. Нет, у меня были маленькие зубки, у меня нету одного зуба и это двойка. Поэтому мне когда-то сдвигали с брекетами все мои зубы, чтобы они смотрелись красиво. И как бы, как это объяснить, из тройки сделать двойку намного сложнее с другой стороны, чтобы это все смотрелось одинаково. Поэтому вот этот вот период лечения, когда ты носишь временные конструкции, он в моем случае больше был адаптирован не на поднятие прикуса или вот какой-то приточки, а именно визуальную составляющую. А чему бы с лекарем обрали самый материал для коронок? Емаг с нанесением керамики. А, дело в том, что виниры мне были противопоказаны из-за того, что у меня, ну так близко расположена челюсть, я бы их выбивала постоянно эти передние виниры, и мне было принято решение поднимать коронками зубки. Но у меня свой зуб очень маленький. И на него невозможно было установить цирконий. Он бы не держался, они бы слетали. И вот эта а керамика, она как бы более плотно держится на зубах. И это было единственным вообще возможным решением, которое я могла угу. сделать. Поэтому да, выбрали керамику. Сразумела. А что наибольше сподобалось вам? Можливо, что сдавало в процессе лечения в нашей клинике? А, ну, не то чтобы удивила, а Скорее, ну, наверное, так и должно быть, когда ты занимаешься таким глобальным лечением своих зубов, и то, что с тобой всегда на связи, всегда у тебя спрашивают после визита, как произошло, и тебя всегда набирают врачи, всегда уточняют. Если у тебя что-то случается, тебя записывают просто, всех двигают, тебя записывают, впихивают, там, врачи остаются, чтобы миром Расилов часто со мной сидел там чуть ли не до ночи, делать мне зубы, и какие-то, вообще, малейшие вот такие, такого рода нюансы, чуть что болит, чуть, если я хочу КТ, я приехала, сделала хоть завтра я когда носила временную конструкцию по одному зубу ну, то есть это временная коронка одевается на каждый зуб и она так крепится ну не сильно да крепко mm -hmm. как обычные коронки и они очень часто слетают к сожалению и когда это живые зубы это больно невыносимо ну, то есть ты не можешь существовать кушать еще что-то это ты вот он слетел, ты набираешь, тебя записывают, ты приезжаешь, клеишь. По-другому никак. Если бы это была ситуация, то, что у меня слетела коронка временно, и меня там через неделю записали, ну, это было бы не дело. Это было бы не лечение, а мучение. Да, я сгодна с вами. А как вам в целом атмосфера нашей клиники? В отношении администраторов? Администратор? Ой, администратору мучились, наверное, со мной. Почему? Потому что я очень такой клиент Допытливый, что ли, я люблю, все знает, что происходит, какое-то оплечение, что чуть ли не то. Я очень мнительная. То есть, если у меня там чуть-чуть что заболело, я всем пишу, всем звоню, все, все на связи. И очень часто у меня происходила консультация через администраторов mm -hmm. с врачами в вайбере я там жаловалась, я им, мне когда присылали особенно в новую временную конструкцию, я пыталась там всем объяснить, как, что мне там не нравится, там фотографии рисовала, и мне это все передавали врачам, да, да. Я зрозумела. То есть администраторы до вас пришли индивидуально? Да, администраторы хорошо работали. Угу. Мне в час ночи отвечали, меня записывали. Ну, то есть... Чудово. Сколько времени вам понадобилось для прохождения целого шляху до посмешки Мрии? А если брать путь, пройденный в Саната? В Саната? Ну, полгода. Вот. Я Федор. начала именно установку, не лечение. Лечение я сделала до того, как. Угу. А, если было лечение, было бы еще, наверное, месяца на три дольше. А, ну да, я начала в декабре месяце и вот закончила только конце июня. Uh -huh. А когда вы впервые побачила видоображение своей новой космешки в зеркале, чем вы чувствовали, какие у вас были эмоции? Слушайте, это, понимаете, когда вы настолько долго мучаетесь с этими зубами, установка верхней челюсти проходила порядка 7 часов. То есть это не наркоз, это тебя обкалывают, тебе делают, ну, наверное, около 50 за все время этого визита, и это очень изнурительный процесс. Это больно, во-первых. Ну, никто не говорит, что это неприятно сильно. И когда ты выходишь уже с этими зубами, ты просто выдыхаешь. Ну, не то, что у тебя уже не хватает силы радоваться этому. Ты просто едешь домой, ложишься спать и думаешь, слава богу, это закончилось. Слава богу, все, Ну а потім, коли у вас вже знаєте пройшли оці такі перші відчуття, що ви видихнули, і ви просинаєтесь зранку дивитеся в дзеркало, які у вас емоції? Ну, зрозуміло, що з такою посмішкою тут можуть бути тільки позитивні емоції. У мене немає проблем з тобто Я вважаю, себе приблизно і зуби вони, скоріше тільки підчеркнули. то, что сделали в санате, это настолько высокого качества продукт. Вот я вам не знаю, как описать. Вот у меня у знакомые. у меня почему такая ситуация еще была. У меня нет в окружении людей, которые делали себе именно керамические виниры или керамические коронки. В основном все делают композиты. Композиции это, ну я даже комментировать не хочу, это просто пломба, которая у вас как бы на зубе так немножко его выбеляет. Там нет никакого керамического нанесения, они постоянно скалываются, они впитывают э, э, там, кофе, если вы пьете вино, цвет, то есть они меняются впоследствии, и когда ты понимаешь, что твои зубы ну, вот настолько классные, настолько вот крутые, то, что ты будешь ходить с ними 20 лет, и с ними ничего не случится. Ты можешь ну, грызть ими орехи, и они не сколятся, они не поменяют цвет. Если они правильно установлены у грамотного врача, они не отпадут. То есть не, не будет никакого воспаления. Если вот у меня, к примеру, есть мертвые зубы, но у меня нет ни одного штифта. То есть вообще проблем никаких не должно быть, если вы сделали у классного врача классные зубы из классного материала. Я не спорю, это дорого, но скупой платит дважды. Я заплатила трижды, поэтому лучше делать с первого раза у хорошего врача. Так, тому одразу приходьте в клініку соната. А чи змінилося якось ваше життя після того, як ви стали володаркою такої неймовірно білосніжної та красивої посмішки? Да, конечно, очень много комплиментів зубів. І навіть даже временними конструкціями я ходила. Люди завжди удивлялись, спрашивали свої ли у меня зубы. И... Ну, в этом плане, да, конечно, приятно, когда тебе делают комплимент. Никто не знает, правда, какой опыт за этим стоит. Для меня это был большой труд, психологически, как и ну, морально это было тяжело. И тут вообще вопросов много. И ты это пожинаешь и принимаешь эти комплименты как вот результат своей работы, уже как будто бы uh -huh. а, психологической больше. А что касается в физическом а, плане. Но ну, я привыкаю к тому, чтобы вообще кусать на передние зубы, потому что я боялась, я раньше боялась, что у меня отпадут зубы. Когда ты ходишь с временными конструкциями, этого тоже нельзя делать, потому что они тоже отпадут. Угу. И когда ты привыкаешь жить в этом стрессе, постоянно нервничаешь, что что-то может случиться с этими зубами, очень сложно потом отвыкать и расслабляться, то, что с ними все хорошо, все, все, можно выдохнуть, можно уезжать за границу, тебе не снятся эти зубы, можно ходить в кафе, я не знаю, кушать нормально. Это, правда, тоже занимает какую-то часть вашего времени. Угу. А скажите, пожалуйста, в результате вашего особистого пройденного шляху в нашей клинике, Чего виникає у вас желание рекомендовать нашу клинику другим? Да, конечно. Я всем рекомендую, всем, угу. кто кто сталкивается там, с удалением зубом или даже с терапевтическим лечением, э, рекомендую. Потому что, в первую очередь, хороший врач – это практик. Те, кто практикуется, в Санате очень большой поток людей. Эта клиника, она не одна в Киеве, у них есть сеть филиалов. И Любомир Ростиславович, он много кому делает зубы, и делает он их постоянно. И люди довольны. Э, то есть, когда человек набивает руку, ежедневно делая классные зубы, это стоит дорогого. И соотношение цена-качество санате это прям ну, я могу сказать очень классный уровень по киеву потому что я была не в одной клинике и я слышала абсолютно разные цены разные подходы видела разные решения и ну, я наверное рада что осталась именно в санате потому что меня не стали так сказать разводить на деньги и устанавливать мне виниры мне сказали сразу что мне противопоказаны виниры и мне сделали коронки хотя некоторые врачи в других клиниках настоятельно рекомендовали поставить люминиры то есть прям даже так было угу. и некоторые врачи не собирались даже удалять мудрые зубы которые у меня не вылезли они были в челюсти но типа, никто этого не собирался делать тоже такое было и ну важно понимать то что в любом случае ты когда-нибудь виниры все равно поменяешь на коронки. Если речь идет о 14 зубах, а у меня было 14 лицевых зубов, зубы свои стираются, они присаживаются, и рано или поздно ты начнешь выбивать те самые виниры. Если это, конечно, один там какой-то зуб, чисто эстетически поставили, окей, вопросов нет, с ним можно ходить 20 лет, круто, классно. Но когда это много зубов, рано или поздно придется поставить коронки коронки даже с эстетического варианта к примеру если верхние зубы не особо видно то нижние когда ты разговариваешь изнутри ну все по-разному разговаривают ну вот конкретно у меня у меня видно у меня видно внутреннюю часть и виниры это же накладка только спереди сзади зуб остается твой и он точно такой же желтый он отличается по цвету от, от того цвета который ты выбрал этих виниров ну и зачастую да я думаю Це більш правильне і розумне рішення, коли ти хочеш изменить себе собі всю улыбку, поставити собі на коронки плюс ну, держатся они... 100% крепче. Дуже дякуємо вам за такі обширні відповіді, за таку щиру та відверту розмову. Ми дуже дякуємо, що ви знайшли час приїхати та поділитись своїми враженнями. Ми будемо раді бачити вас ще. Приходьте до нас просто в гості, випити смачної кави. Ми будемо раді вам завжди. Спасибо. Бажаю вам гарного и мирного дня, здоровья и мирного неба. Благодарю.